Новый современный эффектный камин в стиле хай-тек состоит из объемных плоскостей, переходящих одна в другую. Камин приподнят над полом на таком вот мощном подиуме основания. Изюминкой данного камина является очаг с трехсторонним обзором. Боковые стекла, через которые можно наблюдать поленья и огонь, и фронтальное стекло. Новый относительно недорогой очаг Empire 36. Сколько? 36. 36 это длина в дюймах, примерно 92 сантиметра. Множество регулировок. Сейчас мы с вами немного побалуемся. Есть обычное пламя, есть такое малиновое насыщенное, есть синее, чтобы удивить себя, удивить гостей. Есть режим, где эти цвета попеременно меняются. Кнопочка со звуком. Неплохой звук, не навязчивый, не раздражает, не нервирует. Можно порелаксировать. Кнопочка с солнышком — это яркость. Несколько режимов. Кнопка со спидометром — это скорость горения. Быстро горит. Еще быстрее горит. Медленно горит. Таймер на отключение. И кнопка с волнами. Как вы догадываетесь, это функция обогрева. Нажимаем. Там у нас дисплей, на котором устанавливаем нужную температуру. И камин будет дуть теплым воздухом из вот этой вот щелочки. Видите, там уже нагревается кварцевый элемент, который не сжигает кислород. И вот он сюда вперед выдувает теплый воздух. Тепло ли тебе, девица? Да ты что, старый? Очумел, что ли? Видишь, у меня руки и ноги замерзли. Это не единственный очаг, который можно сюда установить. Есть варианты вообще без стекол, открытые очаги. Под видео будет ссылочка, и все подробно в описании можно будет посмотреть. Ширина, либо длина, другими словами, 1,60 м, высота 1,10 м и глубина, либо толщина, другими словами, 40 сантиметров. Цвет белая эмаль. Как вы знаете, размеры и цвет мы делаем любые по вашим пожеланиям. Если вам понравился данный вариант, нажимаете кнопочку «Купить». Через некоторое время он окажется у вас дома. Если вы хотите что-то изменить, под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Alo! Qo'shimcha 62 berek. Baraka beni otinaman. Anton Semyonovich Шпакна. Chaqiraversangiz. Все мы с вами обсудим и сделаем по вашим пожеланиям. Это у нас выставочный зал при производстве. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Что вам? Здесь все эти камины и ТВ-тумбы собираются, проверяются, готовятся к отправке. И здесь же я для вас снимаю эти короткие видео, чтобы вы, не выходя из дома, могли все посмотреть и не по одному разу, и принять правильное решение. Делаем любой цвет по каталогу RAL. Все вы видели такой веер в магазинах, где краски продаются. Либо же подберем любой древесный цвет. У нас сотни образцов. Либо сделаем цвет по вашему образцу. Присылайте фотку с вашей мебелью, и мы сделаем наиболее подходящий цвет. А что, так можно было, что ли? Если вы забыли поставить лайк в начале видео, пожалуйста, самое время сделать это сейчас. Спасибо за просмотр. Ждем ваши звонки, ждем ваши заказы. Всего вам доброго.